Весняні прогулянки не в радість? Я знайшла вихід. Едем. Відчуй життя без алергії. Доброго ранку, вітаємо в студії сніданку. Вас всіх 4 четверте квітня на календарі. І зараз готуйте ваші шлунки і голови для того, щоб усвідомити наступну інформацію, яка стосується нашого з вами здоров'я. От налягаєте на каші під час посту. Ви ризикуєте набрати зайву вагу і відчути біль у м'язах і суглобах. І просто зараз у нас в студії сніданку наш дієтолог Наталія Самойленко. Доброго ранку, доброго, доброго ранку, ранку. ви наші сьогодні жовтенька така Добре. Наталія сьогодні розкриє просто шокуючу правду. Шок. Про каші, яка змусить вас переглянути свій раціон, от навіть тих, хто не дотримується зараз посту. Так, шок і каші. Ну, здавалося б, кашки, вони ж такі лагідні для нашого шлунку. Вони вони своєю своєю сутністю можуть обволокувати наш шлунок, де з створювати таку плівочку, якщо язички, гастрити. Е, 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 е. Ну так, ну є ж такі. Хай. Знаєш, я я пропоную перед тим, як зараз ви почнете розвінчувати міфи навколо каші, я хочу запитати у наших глядачів: а взагалі хтось хтось зараз дотримується посту і. Чи часто ви їсте каші і які найбільше любите? Так, а ну, будь ласка. Доброго дня. Марина 24 роки, 23 з яких я хворію цукровим діабетом, і кожного ранку я встаю чи я їм вівсяну вівсяні пластівці. І я хотіла б знати, от діабетиків стає деталі більше в світі кожний п'ятий зараз в Україні цукровим діабетом. Які каші нам от треба їсти, які трошки низьковуглеводні, які є правильним харчуванням для нас. Дякую. еще чтобы не шкодили. А, дело в том, что не все каши одинаково полезны. Угу. И есть действительно часть круп, которые вообще сложно отнести а, в сторону полезных продуктов. А, ну, например, а, молочная а, каша, а, молочная манка, да, угу. манка, сваренная на молоке. Имеет крайне а, негативные показатели а, по калориям, по инсулиновому, по гликемическому индексу. Если посмотреть калорийность этого продукта, он в принципе сравним а, с десертами. Мало того, даже превышает некоторые десерты по калорийности и по способности повышать уровень глюкозы и инсулина в крови. А, есть каши, которые не содержат в себе ничего полезного. Ну, например, белый шлифованный рис. Uh -huh. Он лишен абсолютно витаминов, микроэлементов, клетчатки. То есть, по сути, это простые калории, это процентов на 80 чистый углевод, который моментально усваивается и не несет в себе ничего полезного. И раньше, когда питание не было таким разнообразным, и вот были случаи, когда моряки уходили в дальние плавания uh -huh. и употребляли только рисовые очищенные зерна, у них даже развивалось заболевание под названием Бери. Это стопроцентный авитаминоз по витаминам группы В. Сейчас такую, такую ситуацию сложно представить, потому что мы все-таки питаемся более разнообразно. У нас есть и овощи, и фрукты в рационе. Угу. А, но тем не менее, есть примеры в диетологической истории, когда крупы могут навредить. Наталья, ну, кащи может быть разными, зерна и так далее. Что мы их можем объединить? Ну, властный способ приготовления. Ну, вот у нас есть пример Де тут і кіно, манка, пшениця, вівсянка, рис? Що це Пш... ячнева каша і гречана? От будь-яку кашку, ну зернята ці їх ці можна приготувати на основі молока, тобто молочні каші. Давайте от з них почнемо. Чи всі можна такі каші, В чому небезпека, молочних каш? А, молочные каши а, хороши для детского возраста. Когда мы становимся а, более взрослыми, то молочные каши а, помогают нам а, расти, к сожалению, в ширину. А деткам помогают расти, а, потому что а, молочные каши повышают уровень инсулина в крови. Они дают много энергии. Угу. Нам взрослым на самом деле вот эти показатели мешают. А, и, и наиболее такой вредный вариант молочных каш, но ну, мы сегодня уже вспоминали, угу. это а, манная молочная каша. Если говорить о вот этих всех... Вот жиры uh -huh. и углеводы – бомба. И вот это бомба не потому, что бомбиси, вау, круто. Нет, наоборот, бомба – это, она подрывает наше здоровье. Это правда. То есть такая себе жиромолочная, жироуглеводная бомба, которая, ну, вряд ли пойдет нам на пользу. Нужно иметь крепкое здоровье, чтобы иногда позволять себе овсянку. Либо у вас есть выбор. Вы можете uh -huh. иногда позволить десерт. Вместо десерта можно иногда взять и молочную кашу. Манка, манка, как мы любим манку с детинства. Або не любимо з комочками, з гордочками страшне, але менші стимут а, а, манкова каша або шоколадний пудинг із манки, манковий торт. Ну, это уже а, больше мы раскрываем тему десертов, а, потому что ничего общего с цельнозерновыми злаками, с, с крупами а, этот продукт не имеет. Тут скорее манка используется как аналог муки для а, определенной текстуры а, вот этого десерта, этого блюда. И а, показатели у манки очень близки к показателям муки. То есть я имею в виду, я имею в виду индексы, то есть индекс инсулиновый, гликемический индекс, калорийность в принципе плюс-минус одинаковая, поэтому маманку рассматриваете как продукт, который ну, является аналогом муки. Так, а вот рис, ну, сдавалось бы, рис, особенно его едят, ну, хлеба в азийских краинах, ну, и у нас его полюбляют. Вы сказали про то, что он шлифованный не очень корисный, но мы с этим рис шлифованный сейчас видим на экране, 80 граммов углеводов на 100 граммов. То есть на вы представляете, какое количество углеводов несет в себе всего 100 грамм риса? То есть практически на, э, э, ну, На большую часть этот продукт представлен именно углеводной составляющей. И вот такие очищенные зернышки они не, не содержат ни клетчатки, ни витаминов, ни микроэлементов. То есть все это было очищено и отправлено. А как же зазвичай кажут, что от дотримуєшся диеты, от відварений рис, там трішечки овочів це все, що треба. И ты напихаешься, перепрошую тим рисом, бо ты розумієш, что якраз він сприяє схудненню, А выявляется, что на другая версия риса это цельно Рис, это неочищенный бурый uh -huh. сорта не шлифованный рис это абсолютно два разных продукта. То есть показатели у нешлифованных аналогов гораздо лучше. И такой рис полезен людям, которые следят за своим весом и за своим здоровьем. Но если мы говорим о крупах, то очень важно ими правильно пользоваться. То есть да, они полезны, но как и любое лекарство имеет свою дозировку, показания, противопоказания и правила употребления. А Наталья, каши с глютеном, оно вивсянка, перловка, яичная крупа. Вы про это ну, у нас и молодые, и дети. По-перше, скажите, пожалуйста, что это таке глютен, і як зрозуміти, що у тебе є несприйняття глютену? Глютен ⁇ это белок многих злаковых. Это пшеница, овес, это ячневая крупа, это тырловка. То есть эти крупы богаты такими белками, которые вызывают иммунологические реакции на уровне кишечника. И самым ярким проявлением является целиакия. Этим заболеванием страдает около 1-2% населения. И как раз вот эти яркие симптомы и кишечные, и внекишечные, боли в суставах, является проявлением этого заболевания. Не могу сказать, что это ну, очень распространенное явление, и э, целиакия э, достаточно легко диагностируется. То есть есть ряд иммунологических тестов, но ну, и достоверно мы можем судить по биопсии тонкого кишечника. То есть выявляется, если у вас болят суглобы, то, возможно, как раз проблема в надмирном споживании э, каш. Генетическая непереносимость э, глютена. Но есть еще группа заболеваний, вот им страдает больше большее uh -huh. количество людей это непереносимость глютена без целяки и вот считается что среди населения европейских стран uh -huh. такое количество людей достигает 30 процентов то есть мы чувствуем симптоматику но она не подтверждается иммунологически то есть все тесты у нас uh -huh. отрицательны но клинически есть и боли в суставах и вздутие кишечника и какие-то другие дискомфорты со стороны органов пищевых варенье. И тогда э, отказ от глютена, то есть это называется а-глютеновая диета, uh -huh. иногда имеет стойкий, хороший лечебный эффект. И в таких случаях рекомендовано научиться правильно пользоваться глютеновыми продуктами. Не злоупотреблять, uh -huh. соблюдать какую-то меру. И э, как правило, симптоматика на вот таком типе питания проходит уже в пределах 3-4 недель. И тут зараз кожен там сгадал какие-то симптомы в себе. Наверное, я подумала, а может у меня тоже есть переносим? О, о, от просто в прямому ефірі Сніданку з 1, можна сказати, консультація для нашої аудиторії і в студії, і перед телевізорами від Наталі Самоленко. І серед іншого, далі ми вам розкажемо, покажемо нашогося вас зорієнтує, які вам каші найбільше підходять, а які найбільше зашкодять вашому здоров'ю? Як і, це визначити? І як зрозуміти, чи є у вас та переносимість глютену, чи ні не Так. Надалі Самоненко, дієтолог провідний України <клухи> гостях сніданку. Одночасно ендокринолог руйнуємо міфи про каші і продовжуємо говорити, які каші небезпечні для нас, які найкраще підходять для нашого організму. Власне, ми, ми перед цим говорили про те, про глютенову непереносимість. Так А як зрозуміти, я переношу той глютен чи ні? Пойти в лабораторию, сдать анализы, например, есть такие иммунологические тесты, как непереносимость глютена, ряд других показателей. Практически все лаборатории в Украине делают эти тесты. И если какие-то пограничные цифры, то тогда доктор, как правило, направляет на уже более информативные, информативные исследования, оно сложное, угу. называется биопсия тонкого кишечника. Так, і тут продовжуємо говорити про те, іноді знаєте, я просто на ваших консультаціях теж був, ви кажете іноді, що от стоп! За своє життя, ти всі каші вже з'їв. Досить. Все, далі вже небезпечно. А, до речі, є у нас питання від нашої аудиторії, будь ласка, о, так, чоловіки пішли. Доброе утро, Україна. Ми приїхали з жіною. Мене зовут Геннадій, моя жіна – любима Анна. Приїхали з міста Харкова. Хотіли б задати вам спеціалістів вітання, у нас. Ребеночек, два с половиной года, девочка. у нас проблемы с питанием как раз. Хотели бы узнать у вас, как у специалиста, что бы вы посоветовали, так как она у нас плохо питается, вот, хотели бы узнать у вас, какие методы и подходы вы бы могли предоставить нам, и для себя хотели бы понять а, по поводу витаминов а, группы К, К1, которые позволяют, ну, способствуют росту кости а, ребенка, так как у нас также заниженный рост а, девочки. И а, с щитовидкой у нас, кстати, все в порядке. А, кучу анализов а, делали. Спасибо. Вот, а... а, ну, такой обширный вопрос. Я думаю, а, что мы, если тему кашу ходить, угу. то очень хорошо, что все хорошо с щитовидкой, потому что э, иногда э, тема щитовидной железы тоже связана с кашами, потому что э, повышение угу. антител к ткани щитовидной железы это один из симптомов глютеновой непереносимости. Угу. А, по поводу э, усвоения микроэлементов и тут вы попали в точку со своим вопросом, потому что есть в крупах э, так называемые фитиновые кислоты угу. и они препятствуют усвоению микроэлементов. И витаминов. И, например, когда речь идет о улучшении а, усвоения железа, uh -huh. магния и других микроэлементов, то а, к, крупы богатые этими фитинными веществами мешают процессу усвоения. Поэтому а, каши мы а, любим, а мы обязательно используем их в здоровом рационе, тем более в детском рационе. А, но нужно уметь грамотно кашами пользоваться. Это очень важно. А, то есть это прекрасный продукт, он несет uh -huh. в себе много пользы. В том случае, если злак а, цельный, если он комбинируется с овощами, а не с мясными продуктами, иначе uh -huh. мы железо не усвоим. И каши хороши в первой половине дня и в не очень большом количестве. И сегодня есть новость от Натальи Самойленко. Она сегодня будет презентовать фитнес-меню. Каши там есть? Есть. А, да, ладно. да но, но не каждый день, немного и в первой половине дня. То есть мы говорим угу. о том, что каши это прекрасная еда. Если это каши цельнозерновые, если угу. эти каши а, не, имеют невысокие индексы, ну, например, киноя а, или льняная каша, у них показатели все угу. хорошие. То есть они не сильно повышают глюкозу, инсулин, они не содержат глютена. Почему вы такие каши не ввести в меню, например, 2-3 раза в неделю? А проблема возникает, если мы начинаем питаться овсянкой каждый день. То есть каждое uh -huh. утро овсянка, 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 овсянка. То есть вот тогда... Мы... на овсянку. А, ну, это все равно, что вы будете читать одну и ту же книгу каждый, каждый, каждый день. А, это не работает. То есть в здоровом питании важно разнообразие. И в отношении каш я хотела сегодня сказать, что а, важно, чтобы у вас были разный набор этих продуктов. Не злоупотребляйте одними и теми uh -huh. же. Соблюдайте правила дозировки и правила компонации uh -huh. с другими продуктами. То есть каша не с мясом, uh -huh. потому что иначе не усвоим железо, а каша идет с овощами. Якщо є така можливість, то звичайно ж здати аналіз. Тому ще нагадаємо, що Наталя Самойленко дієтолог, ендокринолог, це лікар, а не просто коуч по здоровому харчуванні.